Грибов Владимир Сергеевич, родом из города Макеевки. Служил в 9-м полку штурмового отряда. Рядовой стрелок. Сколько вам лет? 29. 29. Когда все началось, вам 19 Ну, Навишите, с чего вы пошли вообще на войну? Макеевка. Вы-то все это прекрасно знали, уже взрослый человек были. Финансовые проблемы были. Из-за финансовых проблем. Ну, сколько по ранению вот, выплаты будут у вас? Что вы получите? Если 3, вас обрел... 3 миллиона рублей. 3 миллиона рублей, да? Какое у вас ранение? Расскажите, пожалуйста. Оторвала ногу. При каких обстоятельствах? При обстоятельствах штурма. Баба Яга залетела и скинула ТМ. Оторвала ногу. На элеваторе. — В каком городе? Вот здесь, Нью-Йорке. И что ли вы поправите за 3 миллиона рублей себе новую ногу. Да это ясно, понятно. Это сейчас только начинаешь понимать, а в тот момент просто как-то не думал. Хочу выразить отдельное, отдельную благодарность там, Настя. 425 отдельно штурмовой бригаде. Нас бросили просто, нас загнали туда. Я был ранен и валялся два дня. Говорили, чтобы нас откатили Отката не было. Пришли бойцы, сокола, а скалы и помогли, да, над, надалы помощь, дали воды, дали по, поесть, короче, все необходимое. За это им огромное спасибо. тяжкий, так как у нас там травматичная ампутация и плюс еще. Тоникетный синдром, то есть у него будет высокая ампутация. Mm -hmm. Так как он два дня ходил, с ним не, не занимается. Два дня без помощи? Да. Yeah. Сейчас мы его будем передавать через контрразведку, через ВСП на госпиталь. Как же так получилось, группа эвакуации у вас вообще была? Почему вас так бросили два дня? Вы же в наступлении вроде, вас же должны были забрать. Да она есть, но она не пойдет туда. Там нас закинули в мясорубку саму. Uh -huh. Все, а группа эвакуации, она не знает, где находится. Это если ты сможешь дойти сам, тогда тебя эвакуируют. А они не пойдут, они забоятся, потому что их тогда тоже либо убьют, либо за 300 Расскажите, при каких обстоятельствах вы вообще попали в Нью-Йорк? Что это было за бой? Сколько было в вашем подразделении людей, в котором вы наступали? Подразделение формировалось, было около 130 человек. Три отряда, получается. Ага. 3, все, что да, отправляли нас группами по 3-4 по человека. Каждый день. Ага. все, вот мы и шли, и шли и потихоньку всех разбирали, разбирали. И большинство служивцев уже нету. Осталось, я не знаю, человек может всего там, ну, может 10 от силы, если кто-то в больнице еще остался, а то все. Из 130. Да, все, разобрали всех. Отправили просто на мясорубку и все. Uh -huh. Так вы все из Макеевки идут. Нет, там из России и из разных городов. Что это был за бой, что вы видели во время атаки? Да что мы пошли. Нам надо было перейти через перекресток, а на перекрестке был пулеметчик. Все, а нас вели по птичке. Говорят, переходите дорогу. Начинает пулеметчик работать. Мы еле успели назад развернуться, забежать. Мы забежали в элеватор. И сидели там, выключили рацию, чтобы нас не погнали туда-обратно. Потому что они говорили, идите, идите, идите. Остальные группы все равно их туда слали. им говорит, что там пулеметчик работает, там нельзя пройти. Они тебя все равно отправляют, говорят, что там нет никакого пулеметчика, и ты идешь. И вот так вот группы ложатся там прямо на дороге. А потом мы в сидели и все, и это. За нами пришли украинские солдаты. А кто командовал этим боем, что вот так вас посылает группа за группой на пулемет? Старшина. Старшина по рации передает, ведет тебя по птичке и говорит тебе подойти. То есть вы не знаете обстановку, куда вы идете? Вам не говорят? Саму обстановку нет, не знаю. Просто говорю по птичке. Угу. Сколько у вас подготовка проходила? Сколько вас готовили? Меня готовили 4 месяца. Угу, 4 месяца. Что вы за 4 месяца успели пройти? Что в ваш курс подготовки уходит? Да что? Ну, штурмование окопов, штурмование домов. Угу. Стрелковая подготовка, огневая подготовка. Стрелковая подготовка. Сколько, Стрелковая времени... Подготовка, Сколько да. времени занимает? Вот мы занимались с 8 до 5 вечера в воскресенье выходной. Сколько стрельб проводили за 4 месяца? Да, каждый день почти на полигоне. На полигоне каждый день, кроме выходных. Сколько патронов вы использовали? Да, это я не, не могу сказать. Особо, не знаю. Ну, стреляете, вы уверенно? Так, стреляете? Ну так, ну где-то 8 из 10. Угу. Гранаты у вас при подготовке, гранатометы использовались? Гранаты, да, использовались. Гранатометы отдельно люди занимались гранатометами. Угу. Что еще в подготовке, чему уделялось большое внимание, за 4 месяца? физической нагрузки, кросс бегали там по 20 по 30 километров угу. а планирование как у вас осуществлялось операции вам э, показывал командир маршрут движения вы знали обстановку вообще где где кто находится где кто находится да. ну да показывали по карте и все а потом просто ты выходишь на одной точке и тебе подлетает птичка и тебя ведет показывает а -а -а. дорогу тебе лево право прямо вот такими малыми группами, да? По 3 да, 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 по 3-4 человека. Uh -huh. А база насколько далеко в тылу находится? Откуда вы едете? База находилась в Новоазовске. Ага. Uh -huh. uh -huh. Тут у вас из Новоазовска подвозят куда Потом вас перевезли на Красный партизан. Из Красного партизана нас сюда, вот, начали отправлять. Угу. А сколько вы пешком до фронта идете? Какое расстояние? Километров 8-10. Угу. Какое вооружение при этом вот, штурмовая группа? Какую нагрузку имеет? Вооружение АК-762. Сколько боеприпасов с собой берете? У меня было с собой 4 магазина и 8 пачек патронов. А еще магазинов так мало? Потому что столько выдали. На каждую группу одно радиостанция. А вы были командиром группы? Не командиром, а старшей. Старшей группы. Угу. Что с вашими остальными бойцами группы? Кто погиб, кто в больнице, кто И у вас первый сейчас есть. Угу. Скажите, а чем вот объясняется, что вот идут потери. Вы говорили, вы сказали, что группа за группой уничтожается на этой точке, и мало кто доходит, а люди все равно продолжают идти. Как такая дисциплина? Ты, я, я не, не понимаю вообще командиров, зачем так они отправляют просто на мясо, на штурм просто. Ты идешь, чтобы тебя убили там и все. И так оно и получается. Ты говоришь, что тебя убивают, но им все равно иди, иди, выполняй задачи. Я не понимаю этого вообще. Ну а как объяснить, что вы идете вот и все вот подряд один за другим и никто не отказывается, не говорит, что там. Не а пройдет? потому что назад нельзя, нельзя откатываться, только вперед. Назад откатился, все, тебя свои же потом убьют, если назад пойдешь. Ну откуда вы знаете? Ну были такие случаи, рассказывали. В вашей роте говорили, что. Да. Если ты сам откатился без приказа, тебе надо выполнить задачу, если задачу не выполнил, ты можешь оказаться так что там mm -hmm. то есть это вам на постановке задачи такое говорится официально mm -hmm. или это, это не так говорится пост... это не говорится но такие случаи были по, вот старослужащие которые там служили люди они как бы говорили что есть такая ситуация ага. то есть там такое то есть никто поэтому не отступает да только вперед ну или даже если вернешься все равно тебя опять закинут тоже ага. если не убьют то все равно про ну а если ты бывает у вас такое что там отказ от выполнения приказа там вот пятьсотые у вас вот такие бывают у вас? Убегают, да, есть. Только убежать можно? Убежать, но тебя все равно найдут и отправят же туда же. Угу. То есть полиция поймает? Ну, полиция, да, или, или там служба безопасности внутренняя. Угу. А служба, то есть работает еще внутренняя служба безопасности у вас в полку? Да, да, есть. То есть у нее есть полномочия там кого-то ловить. Конечно. И опять положить. Если кто-то убежал, да, они тебя ищут. Угу. То есть у них есть полномочия, они могут поймать и сказать, вот этого послать вперед. Ну конечно, они тебя привезут на базу, и все, командир скажет, все, давай, собирай вещи, едешь. А у кого есть право расстреливать своих солдат? Это только командир или вот эта служба, полиция, вот эта внутренняя безопасность? Полка? Расстреливать право я не знаю точно, кто, у кого оно есть, но кто-то дает такие же указания. И оно у кого-то есть. Угу. Понятно. А сколько вы на службе находитесь? Четыре месяца. Четыре месяца, то есть это ваша первая операция? Да. Угу. А раньше вы до этого всего где находились вот, последние два, два года? В тюрьме сидел. А, вы все это время сидели в тюрьме? Да. Сколько получили денег? Зарплата 210 тысяч рублей. Сколько раз получали 210 тысяч? Ну вот 4 месяца. То есть вы находились в тылу, на полигоне, да, но тем не менее с первого месяца вам начисляли да, 210 тысяч? Да. Угу. То есть все эти 4 месяца учебы вы получали по 210. Да. А что у вас в аптечке? Вы себе смогли оказать помощь? Да, у меня был жгут, турникет, нимфопам, промидол. Ну и Ой, бинт. Сгутом пережгутовался, поставил укол, перебинтовал бинтом. Перебинтовал бинтом. И все. В тактической медицине вас обучали? Да, обучали. По рации эти два дня у вас связь была с командованием? Была. Мы просили воды, мы просили есть, у нас не было ни воды, ни есть, ничего. Мы сидели там вообще без ничего. Просили, чтобы нас эвакуировали. Ну, в ответ мы получали ждите, ждите, пока месяц не давался. А не за мной забрали. хан. Хан. Да. Командир роты. Да. При каких обстоятельствах вы сдались в плен? Пришли хлопцы и начали штурмовать, все, а мы лежали трехсотые под ступеньками. Все, мы крикнули, мы сдаемся. Они кричали, сдавайтесь, сдавайтесь, вы окружены. Мы крикнули, мы сдаемся, вылезли с поступенек. Все, они оказали нам первую медицинскую помощь. Дали воды, отвезли в расположение свое. Накормили, напоили. В общем, отношения намного лучше, чем у нас. Украинцы... К вам лучше относится, чем Русия. Конечно, Россия. конечно. Да, вот так вот жизнь, да, оборачивается. Эти отправили на войну, а эти ваш, вашу жизнь спас. А украинцы вашу жизнь спасают. Вот так вот, да? Бывает. Да. А вы штурмовать пошли. Как сейчас на оккупированной территории, вот в Макиевке, как сейчас жизнь вообще? Ну, вообще никак. Ничего, ни инфраструктуры, ничего, ни работы, ничего. Людей вообще на пальцах можно пересчитать. Разруха полная, в общем. -то. Да. Ну а почему вы там продолжали-то жить? Что нельзя нельзя. Вы паспорт России получили? Да, я находился в тюрьме. Мне ага. сделали паспорт российский. Все, я по освобождению вышел. И нужны были деньги. И поэтому я и пошел сюда. Ага. А в тюрьме вы находились по какой причине? Ну, за кражу. — За кражу, угу, понятно. Ну а работа там, с работой как э, вообще в Макеевке? — Работа была, это на тот момент, но там платили копейки, на которых, ну... Но... — Ну сколько сейчас зарплата в Макеевке, почему там? — Ну вот на данный момент сейчас где-то около 30-50 тысяч, угу. а на двадцатый год это составляло там 5-7 тысяч рублей. Угу. Рублей, не гривен. Ну угу. этого не хватало никак здесь Угу. А что у вас на кражу вообще толкнуло? Отсутствие финансов. Угу. У вас семья есть? Я в разводе. Есть дочка, которая 9 лет. Ну как, если сравнить э, там то время до 2014 и сейчас? В чем разница? Так, без эмоций, просто интересно. Разница там... большая, конечно. Тогда процветала жизнь, как бы до Евро-2012, когда проходила все было вроде цвето, и пахнет, все, все, было хорошо. И работа была, и зарплата были, ну и все было. В 14 никто даже не мог это даже не представить, что будет война и такое начнется. И все. все испоганилось. Все поуезжали, кто поуезжал, кто поумирал. И короче, не знаю. Да, какое будущее сейчас для себя видеть? Пока не понимаю. Mm, да. Ну, в будущее точно, не вернусь на войну не буду стрелять, нафиг оно надо. Бля. Все. Война для меня закончилась. И вообще дурак был, что пошел на войну. А у вас какая мотивация? У на сыну 9 руки. І я не хочу, щоб йому потім прийшлося теж йти на війну. Тому ж теж було деві так, він же ж тепер воює, як у нас. Так, да. бачите, як. Одна людина йде, тому що йому треба гроші, йде штурмувати, а інша людина, у якої дитина мирної професії має воювати, щоб вберегти свою родину. Яка точно... різниця між українською і російською армією? Ми бачимо. Скажіть, будь ласка, Маргарита, а скільки, скільком російським полоненим ви вже надали медичну допомогу за цю війну? Я навіть не можу порахувати. Ну тут у Нью-Йорку скількох вже врятували. Це перша у нас з такими травмами. Я вам бажаю якомога скоріше побачити обійняти свою дитину. Ну і перемоги.